Да. Так, Светлана Светличная вот попросилась, пришла. Ой, не видели. Я хочу сказать несколько слов о наших предках. Часть из них, моих родных, были учителями. И я недавно написала стихотворение, посвященное одному из моих прадедов. И так случилось, что в их домах со временем открыли школы. Это были 7-летки, 10-летки. Потом эти школы закрывались, опять открывались. И вот об этом и еще о чем-нибудь. Деревня Глуховка, сельцо безвестное, здесь корни мамины, земля наследная, здесь речка Копотка, был вырыт пруд, здесь липы древние, всем машут кронами, сады посажены, леса растут, а вокруг кладбища поднялись сосенки, цветут акации, цветущий луг. У дома прадеда росли березы, с детьми когда-то сажал их тут. А в доме деда открыли школу, библиотеку и позже клуб. Мечта у предка была простецкая — растить достойными людьми детей, своих, чужих ли, не разбирая. Нет в этом мире чужих детей. Примером личным их вдохновляя, учил читать он, учил считать, писать учил он, стихи слагая, мир познавая, учил мечтать. Березы прадеда давали корни, и подрастала там детвора. Труды совместные, их плодотворны, росли ученые, учителя, росли строители и корабелы, росли поэты и доктора, росли философы, росли художники, и вместе с ними росла страна. Не все, о чем им мечталось, вышло, но то не прадеда была вина. В огне пожарищ сгорели вишни, вновь революция и вновь война, 2 революции и 3 войны. Не счесть потери, не счесть беды. Давно нет прадеда, детей и внуков. Закрыли школу, закрыли клуб, засохли груши и высох пруд. Лишь на задворках шумят березы. Все ж не напрасен был предка труд. Спасибо, Светлана. Ну давайте напоследок наш теоретик Александр Красов, член Союза российских писателей, а потом наш знаменитый бард, сборник пару песен. Дорогие друзья, естественно, праздничное уже ощущение присутствует. Начало учебного года, все мысли о школе, каждый несет это воспоминание в своем сердце. Я озвучить хотел самые ранние впечатления, но перед этим, на ваш совет, здесь на прошлой нашей встрече в конце один из читателей, он же коллега, вопрос так не в бровь задал по поводу одного из моих детей, стихотворений, опубликованных в сборнике, что где не все там понятно. И у меня почему-то мысль такая появилась, что школа — это же урок, это повторение. И несколько минут, может быть, парочку, троечку я хотел остановиться на этом, пользуясь, с вашего позволения, именно заданным вопросом. Тем более аргументировал он тем, что обращался к другим коллегам с просьбой, так сказать, разъяснить исключительно свой взгляд, но, думаю, к месту и к теме. У нас же с вами
не только мы озвучиваем произведения, да, но и еще какую-то своим, во всяком случае, вещам оценку имеет право давать. Значит, но задача поэта заразить читателя, волнением разбудить его воображение. И для этого, на мой взгляд, не только я так считаю, хотя сразу говорюсь, пока мы не вышли из максимальной точки демократии, у нас сегодня считается, что можно абсолютно все. Писать как угодно, читать как угодно, понимать как угодно. Я с этим не спорю. Но вот это моя точка зрения. Что не обязательно рисовать картину целиком, во всех ее деталях. И стихотворение, оно требует от читателя максимальной активности и втягивает его в творческий процесс, дает толчок мысли читателя. Нужна встречная работа читателя. И в отличие от пространной прозы, в непротяженном стихотворении автор не может дать всестороннее изображение и до конца раскрыть свою мысль. Он ищет лишь кульминационный момент и дает мысли читателя определенные направления. И чем богаче подтекст, тем удачнее получается стихотворение. Оно скорее подсказывает, чем показывает. Намек, подсказ, недоговоренность, дополнительные средства поэтической выразительности. И еще момент, на мой взгляд, важный, лишнее должно отжиматься и отсеиваться, отсекаться. Все растолковывать до конца значит лишить читателя радости соучастия в труде поэта. Полноценное восприятие поэзии – творческий акт, а не пассивное потребление. И вот сразу всплывает мысль, еще до нашей эры высказанная, я так вот, общецивилизованно, так сказать, если с нашей точки зрения православной, еще до рождения Христа высказан, то есть достаточно давно, почти 2500 лет назад, мы почему-то считаем, что мы что-то изобрели. Мы вот этого достигнем. Да все 1000 лет назад уже не только изобрели, а уже было это. Аристотель записал, возможно, знали раньше, но Аристотель записал, для меня вот это вот, но слова не пустые, я их озвучу, что возможно, это вот потому, как нам вот определиться, кто на каком корабле плыть больше любит. Только два типа жизнеустройства на Земле для людей. В одном исходят из принципа сокращения страданий для всех, в другом увеличение наслаждений для избранных. И вот в связи с этим, вы знаете, еще вот, как говорится, пробивает мурашками по спине, я нашел, слава богу, листок, вот, дурацкая привычка вот, писать много, да, почерк портится от этого. Когда заканчивалась Вторая мировая война для мира и Великая Отечественная для нас, как бы мы удивились, как же так, наши союзники предали нам вот спину удар, всех нацистов укрыли. И оказывается, они вообще заодно с Германией. Вопрос, почему? А вот все потому же, о чем Аристотель писал. Цитата Гесса, цитата. Главное, это в диалоге с американцами, главное сохранить. Главное сохранить структуру отношений между имущими и неимущими. Я подбираюсь вот к своему как раз вот детищу, чтобы попытаться вот, войти в это настроение. На сегодняшний день о том же, о чем Аристотель говорил, главная дихотомия, главное противостояние, главное противоречие времени – это равенство и неравенство. И не обязательно быть сталинистом, чтобы тебя тошнило от антисталинистов, подхалимов и варья, отвечающих на справедливый упрек. Вы страну разворовали, а Сталин был тиран. Это я цитирую Максима Кантора «Красный цвет», но по этому произведению было огромное количество и статей, и высказываний людей неравнодушных и, на мой взгляд, умнейших. И вот вопросы, которые задавались, и мне казалось, что они понятны.
Но поскольку на самом деле наш альманах не только в Калининграде, то уже начинаешь бояться. А как там наши дети себя чувствовать будут? Поняты ли они? Поэтому, с вашего позволения, рыночное предложение, ну, думаю, понятно, не надо тут разжевывать. Почему? Потому что вот тут, простите, с позволения сказать, рынок, который в 90-е у нас построили, на мой взгляд, это просто загон какой-то, а не рынок, вот, где кто больше ухватит, съест, то и замечательно. И причем неважно, ты своих поросят будешь поедать родных, вот, или ты будешь есть комбикорм, это не имеет значения. Главное, чтобы много. Поэтому вот ты еще не украл, это главный принцип рынка. Маркс. При прибыли 300% не существует преступления, на которое не пойдет капиталист. Да? Может, ты сталинист? Почему вопрос? А потому что они это каленым железом выжигали. Что? Кражу. Я уже не говорю слово такое, коррупция вообще не существовала в то время. Понимаете? Вот мы пытаемся сегодня с этим побороться. Да? Капля камню нужна, пока падает вниз. Ну, казалось бы, что, какая тут капля? Но дело в том, что в 90-е же что предложено было? Учителям, учивших своих детей честности всю жизнь, да? А ты вот, да, есть нечего, а ты пойди, проспекулируй, а ты пойди, укради. То есть потихоньку втягивай, по капельке, вот капля это человек, это один человек, его, и причем судьба его никого не интересовала. Ты попался, да, тебя и посадить могут и сегодня, да, почему? Потому что ты капля. Вот если ты каменюга, вот если, скажем так, вокруг тебя бегают, слюной захлебываясь адвокаты и заглядывают в рот судьи, ну ты каменюга, нормально, все у тебя хорошо будет. Сегодня только вот обсуждалось это, да, время покажет. Как же это так? Законы пишут для всех остальных, а по большому счету почем заказы пишут, законы пишут почем заказы, да? Но они как-то вот их читать не могут, наверное, еще не научились. Вот. По любви ли без для других позарез, но ты заповедь переступаешь. Что за заповедь? Да как основная заповедь? Не укради. Неужели это уже забыто за 25 лет? Попадешь в обойму по самый обрез. Ну, чуть, так сказать, не хуже. Какой обрез, что это такое? Ну, простите. Словарь, большой словарь Ожегова и Шведовой совершенно четко показывает. Обрез имеется в виду в край. Да? То есть тебе до края предоставят всяких возможностей. При каком условии? При том условии, что ты соглашаешься на эти условия. То есть ты вливаешься, вот, скажем так, в эту обойму. Какую обойму? Ну, неписанный список, скажем так, вот допущенных лиц. Вот. И тебе не страшна никакая зараза. Никакой закон, никакой следователь, никакой суд тебе уже будет не страшен. Но я вот, скажем так, вот могу и дальше пройти по тексту, если интересно. Тем более, обидно, что задавший этот вопрос сегодня не пришел. Поэтому, с вашего позволения, не нарушая... Вот. Какой вопрос? Какой вопрос? А непонятно ему, о чем тут написано. Было непонятно. Вот. Ну, потому что прочтите стихотворение, непонятно, не важно. Хорошо. Вот, спасибо за подсказку. Рыночное предложение. Эпиграф. Где золото и грязь изъязвили проказу. Маяковский. Ты еще не украл? Может, ты сталинист? Или просто больной на всю голову с детства? Капля камню нужна, пока падает вниз, подтверждая закон воровского наследства. По любви или без, для других, позарез, но ты заповедь переступаешь и сразу попадаешь в обойму по самый обрез, и тебе не страшна никакая зараза. Да расслабься же ты, наконец, правдолюб. Не тюрьмы, а сумы тебе надо бояться. Неужели вправду настолько ты глуп, веря в то, что с тельцом нашим можно бодаться? 30 лет, как с куста, день и ночь об одном в твою долю башку достучаться не можем. Но зачем, посуди, нам библейский геном, если мы президентов как косточки гложем? Не артачься,
пока мы тебе даем шанс. Будешь с нами купаться в потоке амнистий и смеяться над тем, чей трагичный пасьянс будет хуже, чем в голову собственный выстрел. Ну так что, по рукам? Совесть, мусор и к нам, в заповедные заросли дикого рынка. Ну, а там как пойдет. Может, съешь кого сам. Нет, сойдешь за последнего русского инка. Ну так что, по рукам? Так, еще давай. Я о школе. Самое лучшие впечатления, самые воспоминания теплые, конечно, это школа. И неважно, мы на уроке были, после урока, но здесь вот просто почему-то захотелось именно войти в класс. И жизнь, мне кажется, вот счетчик включался там, а потом шел в обратном направлении. Обратный отсчет. Ты вошла, чуть испуганная, как мы все, в своей кофточке нежно-зеленой с желтыми бантами в наш первый класс. Вот и первый урок. Стало тихо, томительно. Новые парты еще пахли краской. У самой стены между окон светился аквариум с пестрыми рыбками. Рыжая белочка, не уставая, бежала внутри колеса, позабыв про орехи. И золотом солнца забрызганы окна, как в сказке, а чуть впереди ты с косичками мирно сидела, и грацией тихих движений все закрывало собой. Сердце стук, голос первой учительницы, шорох мела по мягкой доске стали зыбкими, то растворяясь, то вновь оглушая горячей волной. Так не скоро еще ты потянешься к солнцу, стесняя себя, но однажды ты станешь мучением, грудью упругой взломав взглядом зависти лед, ты поднимешься лебедем в небо, и я не смогу с собой выстрел закрыть, изменивший твой вольный полет. А пока мы сидим на уроке, и целая жизнь. Спасибо. Наш бар Евгений Пудовиков. Дорогие друзья, Тебе надо погодить стул какой-то такой. о живом человеке хочется сказать, или что-нибудь там сочинить, или приходит оно, или не приходит. Дело не в этом. О живом человеке. И вот сегодня, когда мы говорим о предстоящем завтра празднике, да, День знаний, о живом человеке хочу вам сказать, это Полина Никифоровна Меченкова, такая вот, в 26-й школе. Она сейчас ходить не может. Она старушка, сами понимаете, 30-го года рождения, но еще жива. И те стихотворения, когда иногда ей попадались в руки мои, она не против. Поэтому я, как бы, с ее разрешения, условно говоря, вам прочту сейчас стихотворение. Она учительница начальных классов. Полина Никифоровна Меченкова. Ну, ходить не может. Но именно живой человек, который живет здесь в Калининграде, 49-го года, преподавал, естественно, ветеран, естественно, бывший советский человек. Солнце, школа, месяц дивно, вечным кругом ходит. Учат там, читают, пишут, пляшут, хороводят. Жизнь авоська из проблем, мы не станем охоть. Хорошо учиться всем, не учиться плохо. К светлой осени годам, желторотым листьям, так охота иногда сердцу прислониться. В чем теперь авторитет нашей Меченковой? Завтрак, ужин да обед. Что же тут такого? Классно,
Бабушка жива, школьные заботы. Рада всем помочь она, чем смогла б охотно. И от дома к школе та тропочка былинна, в русском полешке чиста бабушка Полина. Домик солнца, верим мы, будет краше дальше. Много лет желаем мы. Милый юбиляши.